Волга. Волга. Волгоград. Опять твой рейс встречает солнцем залитый гумрак. Как же я тебе, родной мой, рад. И три твоих продольных мне хочется так обнять. Город, не сломленный войной. Город, герой. Ты стерт был с земли, чтоб снова восстать из пепла и из руин. Ты был разрушен, чтоб снова стоять на берегу великой реки. Волга, Волга, Волгоград. 200 дней и ночей, не смыкая уставших глаз, плечо к плечу, патрон к патрону, ствол к стволу, изможденно, казалось, не хватит сил. Но выстоял ты. Ты победил. На высоте 102 долго еще не росла трава от металла и мертвых тел. Мамаев курган совсем почернел, чтоб столько смертей и железа в земле. Такого еще не было на земле. Волга, Волга, Волгоград. Твои основатели в ряд под родиной мамой лежат, уснув навсегда, свои головы сложив, отдав тебе свою жизнь своими смертями, тебя воскресив. Названия улиц, имена твоих геройских сынов на все времена. Ты начал здесь победу ковать. Мой город, ты точно знаешь, ты знаешь, как побеждать. Смотрю в панораме на панораму. Над городом гордо родина-мать. На стенах панорамы кровавая драма. Скажи, Сталинград, как ты смог устоять? В боях закалившись, стал твердым, как сталь. Твоим днем рождения вторым стал февраль. Надень ордена, выходи на парад. Город-герой, Сталинград, Волгоград.